Расскажите, пожалуйста, как началось такое активное развитие флорбола в Украине? Ну, терпение имеет совершенное действие. И наблюдая то, что происходит сейчас в Украине, просто радуется сердце, потому что когда первый раз мы приехали с десятью клюшками и играли на Крещатике, мы даже не могли мечтать, что такое будет происходить. Но сейчас видно, что действительно флорбол нравится детям, нравится молодежи и набирает очень большие обороты. И просто, ну, хотелось бы подбодрить действующих тренеров, которые сейчас находятся в Украине, тех же самых ребят, чтобы они продолжали заниматься миссионерством футбола, не просто достигая каких-то целей, чемпионата, чтобы победить золото, но понимали, насколько важно вот этот вид спорта завозить просто в свои поселки, города, где его еще нет. Как вы видите, как вы представляете себе будущее флорбола? Ну, будущее флорбола, оно уже сегодня. Здесь мы творим историю. Мы ее, можно сказать, сотворили. И я верю в то, что действительно в ближайшее будущее заиграет школы, потому что сейчас это как на клубном формате все происходит, но заиграет институты, университеты. И я думаю, это 2-3 года, когда Украина просто будет видеть своих ребят, которые выступают на международной арене, защищает честь Украины. Расскажите, что для вас флорбол и почему вы занимаетесь этим? Флорбол для меня это стиль жизни. Это сфера влияния, это любимое да. дело. И действительно, я вижу большой смысл, как повлиять на молодежь, потому что наша цель это духовно здоровая, морально чистая, физически развитая молодежь наследство Украины. И и занимаясь этим видом спорта, да, обучая молодежь, действительно есть шансы в том, что они смогут повлиять на, на дальнейших своих воспитанников, которых они будут воспитывать. Какая у вас мечта? Я могу сказать, что мечта уже сбылась. Потому что я вижу, что здесь минимум 20 команд играет в чемпионате и 2000 человек в Украине. И мечта была, чтобы действительно он утвердился, да, и чтобы тренера действующие, которые занимаются этим видом спорта, действительно имели духовный авторитет. И большинство таких тренеров здесь есть. Так что мечта у нас была, я думаю, что ну, если мы сможем передать нашей молодежи вот эту мечту, то в будущем футбол есть. Спасибо вам большое, мы желаем вам удачи и успехов в будущем. Спасибо.